Здравствуйте, меня зовут Андрей. Я родом из Харькова. Я родился там и вырос. Я свободно говорю на русском языке, я так само вильно разбавляю украинскую мову. Все мои предки родом из России, с Урала, из Петербурга. Мои родственники живут в том же самом Петербурге, в Саратове, в Москве. Но я люблю Украину. Я люблю ее такой, какая она есть. Единой, цельной, неделимой, у меня есть друзья во Львове, в Ужгороде, в Мукачево. Есть друзья в Одессе, в Днепропетровске, в Запорожье, в Кривом Рогу, Донецке. Я очень люблю Крым. Я исходил его пешком с туристами, с детьми вдоль и поперек. Украина единая. Я люблю Украину. Здравствуйте, меня зовут Саша, я родом из Киева. У меня отец родом из Краснодара. У меня очень много родственников в России. Очень много, очень много друзей по всей Украине, Одесса, Крым и так далее. Я люблю Украину. Я хочу жить в мире. Слава Украине. Здравствуйте, меня зовут Дима. Я родом из Садовской области. Я, можно сказать, по национальности русский, но я люблю Украину. И хочу, чтобы она была единая, без всяких условности и как бы цельная и мы не хотим, чтобы была война. Я Наташа. Мои родители родились в Крыму. Мои родители русские. Мы семьи военных, поэтому родственники у нас разбросаны по многим странам. У меня братья есть в Питере. У меня сестра живет в Латвии у меня в голове не укладывается, как наша страна не может быть единой страной, не может быть единой Украиной. В голове не укладывается, что Россия может воевать с Украиной. У меня там родственники. Я русская, но я себя считаю украинкой в первом поколении. Я, я перша в нашей родине Почала розмовляти українською. Я 10 років вже був Києві, а я не можу зрозуміти, чому наші, наші країни, наші родини не можуть жити в злагоді. Я звертаюся в першу чергу до моїх родичів, які живуть у Росії, які живуть у Криму. Зрозумійте нас. Ми єдина країна. а ми країна, яку, яку неможливо поважати. Наш український народ постав проти влади. А, яка э, розкрадає страну уже 23 года. Я не розумію, скільки еще это может драться. Я Дима, я родом из Донецка, 13 лет живу в Киеве. А, когда я был маленький, я часто ездил отдыхать в Крым. А, сейчас я мотаюсь по всей Украине и не только. У меня много друзей, и знакомых из разных частей Украины и, а, на самом деле я верю в то, что народ Украины достаточно мудрый, чтобы решить все разногласия без помощи других государств. Мы можем сами обо всем договариваться. Я всю жизнь говорю на русском языке. Так как я родом из Донецка, украинский, ну, я не учил, меня освободили. Я не испытываю по этому поводу никакого дискомфорта в Киеве или во Львове. И это все неправда, что здесь бандиты кого-то принуждают. Все мои друзья из Москвы, меня хорошо знают, они знают, что это правда. Здесь часто сами бывают. Поэтому, пожалуйста, дайте нам самостоятельно остаться единой страной, мирной. Этой земле нужно мир и единство. А мудрость у нас есть. Я Дмитрий, я киевлянин. Но по своей основной работе мне приходится ездить в разные регионы нашей страны. Я бывал и во Львове, и в Донецке, и в Крыму, в Одессе. Был везде по Украине. Общался с людьми. И... Я не вижу у нас никакой разницы. Мы все украинцы, мы все одинаковые. Украина должна быть единая и нет войны. Я родом из Житомирской области. Город Новоград-Волонский. У меня родители из Житомирской области, из Уманя. Я вильно размовляю на украинском мове. Свободно разговариваю на русском языке. По своей работе я катаюсь абсолютно по всей Украине. Родственники у меня в России, родственники по всей Украине. Я за единую Украину. Я не вижу войны в Украине. Я не вижу разницы между Донецком, Львовом. Везде, везде одинаково. Я за единую Украину. Привет, меня зовут Вячеслав. Родился я в Мариуполе, а так получилось, что всю сознательную свою жизнь жил и живу в Киеве. Я люблю Украину, как и все украинцы. Я за единство, за целостность Украины. И ребята, которые из восточных областей, особенно Крым, Донецк, Луганск, мы с вами. Никто к вам не собирается ехать вас захватывать. И, и, ну, мы вас любим. То есть мы с вами. Так, и... Слава Украине! Добрый день, меня зовут Кирилл Милевский, я из Киева. Все мои родственники с юга, это Одесса, Николаевская область. Все свое детство я провел в Николаеве у своей бабушки. Я знаю этот регион, я знаю, что практически все там говорят русским языком. Я тоже общаюсь на русском в Киеве, не испытываю при этом никаких проблем. Я вчера буквально общался со своей бабушкой, она абсолютно поддерживает нашу позицию, что мы не хотим войны, мы не хотим никакого сепаратизма, отделения части Украины в сторону России. Она пенсионер, она живет на 800 гривен ей сейчас очень тяжело. И она понимает, что если она станет частью России, то ей станет, скорее всего, еще хуже. Потому что, я думаю, вы все понимаете, что российский бюджет не сможет прокрыть такое количество бюджетников, которые есть у нас. Я призываю вас одуматься, подумать вообще над тем, что происходит сейчас, и не давать вот этим вот зажравшимся мордам делить нас по языку, делить нас по границам и говорить, что там живут одни люди, там живут другие. Нет, мы все одна нация и мы должны быть едины. Всем привет, меня зовут Оксана. До средней школы я никогда не разговаривала на русском. В школе я выучила этот язык, потому что я очень много путешествовала по Украине и общалась. После школы я уехала жить за границей. Более шести лет я провела за границей. Там, в Тайване, я преподавала русский язык. И всегда, когда мы видели других русских людей из других стран, это были как братья. То есть и украинцы с разных частей Украины, русские с разных частей России, литовцы, латвийцы, поляки. Всем мы ну, братья. Были. Я хочу сказать, что как бы русский язык не думайте, что здесь никто не говорит по-русски, или в других странах его ущемляют. Все мы говорим по-русски, мы любим язык, мы любим Россию, мы любим восточную Украину. Мы не хотим отделяться, мы хотим быть вместе с вами, мы хотим вас поддерживать от последнего. Украина едина. Добрый день, меня зовут Антон, я родом из Уфы, из России, я гражданин России, живу в Украине уже три года. Хочу сказать, что это неправда, то, что говорится сейчас э, по российской пропаганде, о том, что здесь убивают, преследуют русских, россиян, э, творится какой-то беспредел. Это неправда. Э, мы здесь живем, пытаемся строить нормальную жизнь свою. Э, знаете, я, э, я верующий человек, и, наверное, как э, ну, если среди вас есть тоже верующие люди, они знают, что перед процедурой причастия э, есть такая тоже процедура, называется испытание совести когда человек обращается к Богу, чтобы тот дал ему сил, а затем остается один на один с собой и, и со своей совестью. Я призываю вас тоже в данный момент пройти эту процедуру, остаться со своей совестью один на один, подумать о том, что кто делает, какие решения принимает. Я люблю Украину. Украина прекрасная страна, замечательная. И давайте ее сохраним. Не дадим разным политикам, диктаторам из соседних стран ее разрушить. Всем привет! Меня зовут Вова, я родился и живу в Киеве. Хочу сказать, что был в России, в Санкт-Петербурге, там добрые, отзывчивые люди всегда помогали. В Украине есть много друзей во всех городах. В Макеевке у меня есть родственники. В Крыму есть братья, с которыми я служил в армии вместе. Хочу сказать всем, ребята, мы вас поддерживаем, мы с вами. І ми одна, єдина, дружня країна. Україна. Дякую. Хаджинов Олександр, я з Білої церкви. У мене є родственники в Маріуполі, в Донецьку. Я люблю ці города, люблю Харків, люблю Львов. В Львові теж є друзі. Ми всі єдині, живемо на нашій красивій Україні. Давайте не будем ссориться из-за каких-то политиков, из-за их денег грязных, которые они грязно заработали. Давайте вместе будем следить за ними, помогать людям, творить добрые дела. Мы все за одно, мы все за единую Украину. Мы вас не бросим, мы вас не отставим, мы всегда с вами. И никто вас не обидит, никто вас не тронет. Приезжайте к нам в гости, всегда будем всех рады видеть. И мы хотим тоже ездить к вам, как в свою страну чтобы нас тоже хорошо и красиво принимали. Мы вас ждем, приезжайте к нам. Здравствуйте, меня зовут Данил, я из Киева. Папа у меня еврей, мама у меня русская, старой дворянской семьи. В революции я участвую с первого дня, с художниками, с смешными плакатиками, потому что я хочу, чтобы мы все жили в лучшей стране. Я хочу, чтобы наша жизнь была лучше. Без воров, без убийц, без произвола без грабежей, без воровства, без разворовывания бюджета, чтобы мы все могли нормально работать, получать нормальную белую зарплату, платить налоги и видеть, как наша страна процветает. Я люблю ездить в Крым, я люблю кататься по Украине, я очень люблю Карпаты, я очень люблю свой город. Я не хочу воевать, я не хочу, чтобы моя жена страдала, я не хочу, чтобы мои, чтобы мои дети росли в войне. У меня двое детей, дочки мои пять лет, сыну моему два с половиной года. Я хочу, чтобы они выросли в процветающей стране. Я хочу, чтобы они побывали в каждом городе этой страны. Потому что каждый город, каждое село, каждый человек, мы все вместе Украина. Всем привет, меня зовут Володя, родом я с Коломии. Долго жив, начался в Львове, переехал до Киева. Почалися в нас веселі події, які всі знають. Я вважаю, що немає різниці, чи ти живеш на заході, чи ти живеш на сході. Я не вважаю, що немає різниці, якою мовою ти розмовляєш. Україна повинна бути єдиною, і Україна повинна бути соборною. Ми всі разом, ми всі разом переможемо злого ворога. То, що хтось віддає на когось нападати з нашої сторони чи з їхньої сторони. Не варто в це вірити. Немає в Україні бандерівців, немає в Україні. а провокаторів немає в Україні, проросійських Есть одна спільна єдина Украина, за яку треба боротися, які права якої треба відстоювати. Украина єдина!